Ну, давайте я чуть отступлю от, от самого комментария. Я хочу поздравить э, болельщиков, сказать спасибо нашим болельщикам, которые приехали, потому что э, это считается наш... Э, как будто мы играем дома. Поэтому очень бл им благодарны, что они приехали сюда. И мы благодарны за э, поддержку э, баскетбольного клуба «Химик» и руководство этого прекрасного комплекса, который нам предоставил эту площадку и этот зал. Благодарность болельщикам «Химика», которые вместе с нашими болельщиками поддерживали нас. Очень приятно, когда люди разбираются в баскетболе, люди поддерживают команду. Большая заслуга, конечно, в результате это их. По поводу игры. Опять же, для болельщиков такой счет нравится. Для тренера э, я, мягко говоря, недоволен. Потому что мы ничего не выполнили из того, что должны были сделать. Э, Где-то в глубине души, наверное, я знаю причину. Не буду говорить, почему так получилось. Но э, вы знаете, лучше плохо выиграть, чем хорошо проиграть. Но э, как для себя я не ставлю вот, э, бонус по качеству игры э, этот результат. Поэтому э, будем, будем готовиться к следующей игре. И как мы каждый раз говорим, да, что мы будем стараться, будем играть, играть лучше. Но э, отрезками, да, неплохо сыграли. Но, опять же, мы понимаем, в каком состоянии и Харьков. Они играли восьмером, то есть семером, и 8 человек всего приехало. Поэтому мы э, да им должно им там, что они бились в такой маленькой ротации, но мы пытаемся, пытаемся все-таки играть лучше. Есть есть проблемы, которые нужно нужно решить и в короткий срок. Ну а так есть победа. Готовимся к следующей игре. Тупор в третьей четверти с чем это связано? В первую очередь. Ну, наверное, то, что мы хотели быстрее, то есть взвинтить темп. То есть мы так, когда играли быстро, Харьков где-то не успевал. Но в третьей четверти мы принимали на скорости неправильное решение. И вот этот отрезок, который вначале мы дали третьей четверти, он очень сильно дал по команде. И замены, тайм-ауты. Где-то не сыграли, где-то ребята поняли, что здесь шутки уже не проходят, наверное, так. Это все в менталитете нашем, нашим проблемам в наших головах, из-за того, что мы видим, что ну, у соперника есть проблемы, и мы думаем, что они так просто отдадут эту игру. Никогда такого не бывает и не будет. И надо Выигрыш 10, нужно выигрывать 20. Выигрыш 20, нужно выигрывать 30 и так дальше. И все время это, это идет от работы в защите. Перестали играть в защите, не идет нападение, провал. Поэтому вот такие перепады, к сожалению, нам свойственны, но выход все равно есть.